и умрет Сеня Светлов, как теоретик, как вот, оператор. смотри, слушай, я сейчас зажал, вот давай тоже проэкспериментируем. Давай. Вот я сейчас зажал топливо до упора. Да. Все, ничего не трогая, мы сейчас чисто просто открываем вторую камеру. И посмотрим по оборотам. Он уже дых, и сам заглох. То есть оборотов уже было 100. Как Фунтик любит. Чтобы было 80 оборотов. Да нет.